Всем привет, ребята! Сегодня мы на канале у Кати. Этот канал называется... И сегодня мы начинаем играть в игру самолеты. Вот он наш самолет. Так, да что ты пристала, а? Да где ты? О, привет. О, тыква, вот она ты. Да что тут? Это что ли обновилось? Шо? Сколько тут надо уровней пройти. Вот это я офигела. Что это за гусеницы такие? Нет. Нас не допущу. Ну вот он, наш самолет был. Вау! Один. Ой, что это за гусеницы надо мной летали? Не допущу вам, чтобы вы в меня стрельнули. Гадкие. Эй, гадкие. Я вас побахала. Миха, побахала вас. Тройные у меня пули. А это что за летающий телефон? Ой, надо. Захватила. Хоть новый самолет. Хороший. Это хороший, кстати, самолет. Ребята, ой, как тут много их тут. О, вот так. Вот. Во. Так. Вот. Так. Давайте. Да. Смогла. Иха, да, я сейчас вас убью. Много надо забираться. Что за буква? Как вы успеваете? Успеваете? Он моих пуль уворачивает. Супер круто. Вот он, самолет. Да не успел сказать. Ай-яй-яй. Да, ребята, меня сбили с этого пути. Да что такое?